Друзья, всем привет! Меня зовут Суров Никита, вы смотрите канал Дизайн в деталях, и сегодня я подготовил для вас очень интересный проект, который называется «Современная берлога». Друзья, речь пойдет о современной квартире. Это 120 квадратных метров, классный дом, который находится в центре Соснового Бора на берегу Москва-реки. Квартира достаточно светлая, все окна выходят в лес, из-за этого создается ощущение таких эко-апартаментов, где достаточно большая свободная планировка, она только на руку.